Сегодня мы вам хотим показать один из наших главных шинных центров в городе Астана – шинный центр Tire Service на Карагандинской трассе. В нашем шинном центре вы можете приобрести легковые, легкогрузовые, грузовые автомобильные шины и диски. Также масла, колодки, расходные материалы для шиномонтажа и аксессуары для вашего автомобиля. При шинном центре предлагают полный спектр услуг: грузовой и легковой шиномонтаж, прокат титановых дисков, проточка и замена тормозных дисков, замена колодок, вулканизация шины, замена масла. В нашем шинном центре вы можете оплатить товар наличным, безналичным расчетом. Также у нас действует посттерминал Каспи Ред, оформление в кредит через Каспи Банк, Home Кредит Банк и Альфа Банк. Наш адрес – трасса Астана-Караганда, 73, район поворота Научхоз. Режим работы нашего шинного центра с 9 утра до 7 вечера без обеденного перерыва. В нашем шинном центре Tire Service.